Да, собственно, уже все начато. Ребят, очередной запрос. Вот, вроде как из Казани. Предварительно на сайте сейчас пообщались с человеком. Интересует гитара Искра Самара без выреза, Grand Auditorium. Сейчас хочу позвонить, задать пару вопросов, вот, и подготовить человеку обзор. Снова приветствую вас, это гитарная лавка. Меня Алексей зовут. Мы с вами на сайте переписывались сейчас вот по гитарке Искра. Я бы хотел уточнить, как к вам обращаться могу. Сергей, очень приятно. И скажите, пожалуйста, вам гитара вообще как срочно нужна и в какой город вы планируете доставку оформить? Да, ну, я бы не сказал, что они отличаются каким-то сверхтяжелым весом, но не как пушинка, определенно. Вот. Нормальный, увесистый, сбалансированный инструмент. Тогда на связи. Сейчас займусь, и как будет готово, пришлю вам в Телеграм, потому что Телеграм, он не очень, ну, не так сильно режет качество видео. Хорошо, я вас жду. Все, Сергей, на связи. Доброго дня. Как-то так. Сейчас будем готовить обзор на Искру Самару Grand Auditorium без выреза. Я ее уже вон туда он на сцену поставил. И пойдемте записывать. Сергей, снова приветствую вас. Как обещал, подготавливаю обзор на гитару Искра модель Самара в форме корпуса Grand Auditorium. Это наши новые модели. Здесь нет выреза. Здесь очень удобное крепление грифа на 14-м ладу, что в принципе тоже нам позволяет нормально заходить на верха, если требуется играть какие-то там сольные пассажи. Вот. Краткая информация про гитару. Эта гитара сделана полностью из массива. Верхняя дека — это елка, обечайка, задняя дека — это вот такой вот красивый аванкол, орех. Гриф сделан из красного дерева. Ширина грифа у верхнего порожка составляет 45 миллиметров, что пошире, чем у большинства других акустических гитар на рынке. Очень многим этот факт нравится. Струнки стоят эликсиры 12-е, костяные порожки, бриджи, накладка сделаны из палисандра. Колки тоже отличные, это HC Tune с высоким придаточным числом. Хорошо строй держит. И на этой модели, посмотрите, какую классную поставили механику по дизайну. Прям мне очень нравится. Не вот эти вот стандартные кругленькие, а такие бутончики. Чем-то напоминают на электрогитарах, на лес-полах, на гибсонах такие. Вот, я думаю, про компанию Искра, про бренд наш вы уже все знаете, на нашем канале смотрели. Если вкратце, это наш бренд. Эти гитары делаются в Калуге на фабрике Лихачева Романа. Вот, собирается все вручную нашими мастерами. Качество сборки очень точное. Гитары очень круто собраны, нету никаких там корявых производственных следов. Инструмент определенно относится к высококлассным инструментам. И давайте что-нибудь сыграю на нем, чтобы послушать, как оно звучит вообще. Вот только что сыграть. Звук у этой гитары довольно яркий, открытый, очень классная отдача, резкая атака. Можно что-то медиатором еще.
Вот, комплектуются эти гитары хорошим чехлом, всесезонным, утепленным. Вот так вот он выглядит. Чехол довольно функциональный, у него много ручек. Во-первых, плотная ручка для переноски здесь, хорошие лямочки, ручка с этой стороны. Вот также здесь сзади есть интересный кармашек для какой-то мелочевки, для, может быть, документов. Внутри чехол тоже сделан очень приятно, классная мягкая ткань. То есть инструмент будет здесь в своем домике надежно храниться. Вот. И большой отсек для аксессуаров у нас спереди. Плюс вот здесь еще кармашек. Ну, в общем, довольно функционально. Все инструменты мы с вами уже обсуждали, они доводятся в гитарной мастерской непосредственно под гитариста, который будет на ней играть. Вы дополнительно с мастером свяжетесь после того, как оформите заказ, и расскажете, в каком стиле вы играете, какую музыку, какая высота струн для вас предпочтительна и так далее. Естественно, гитары надежно упаковываются перед отправкой, чтобы доехала без каких-либо проблем. Собственно, на этом, наверное, обзор буду заканчивать. Буду ждать от вас обратной связи. Напишите, если вдруг какие-то вопросы, которые я в этом видео не затронул, у вас остались, то буду с радостью поддерживать с вами связь и помогать в подборе инструментов. Все, на этом можно заканчивать.